Что такое стартап-центр? Это центр, где можно э, проиграть возможное или промоделировать возможный бизнес. В общем-то, надо родиться предпринимателем, но э, многие люди не знают, что они э, по натуре своих э, предпринимателей. И поэтому вот в стартап-центре будет э, еще и обучение. Мы сегодня открыли самый креативный центр в городе Харькова, наверное, и во всей Украине. Потому что такого перерезания ленточки я еще не видел. Девизом города Харькова является э, девиз «Харьков – умный город». И сегодняшнее событие – лишнее подтверждение тому, что действительно город Харьков – это умный город которые думают о будущем. Я очень рад тому, что мы начали каким-то образом развиваться в области создания своих собственных проектов, а не заниматься просто аутсорсингом. Вот организован был такой проект, мультинациональный, куда входят Швеция, Англия, Франция, Финляндия и от Украины несколько вузов. Прежде всего, я хочу поблагодарить Ирину Золотарева за поддержку этого проекта, проект, который финансируется европейцами. Европейский союз дал нам 1,2 миллиона евро на развитие центра. Если звезды зажигаются, то это кому-то нужно. Мы, как представители нашей активной молодежи, очень рады, что наши огни, наши идеи, наши проекты, они нужны. Мы уверены, что этот проект будет все больше и больше вдохновлять нас на действия, мотивировать и поможет нам развиваться. Сначала мы хотели организовать тренинги по открытию своего бизнеса. Потом, когда начали с литературой работать, то оказалось, что в Европе уже несколько лет существует вот это стартап-движение. Мы связались с Campus офисом и подали заявку. В рамках его будут разработаны специальные программы, тренинги, причем не только для студентов, а и для школьников. Собственно, здесь я уже узнавал о том, что такое стартап-центр. Меня уже заинтересовало. Это очень интересно, это огромная почва для работы. Я вижу себя руководителем, я очень хочу начинать свое дело. Приятно, что людей, которые готовы создать предприятие, их воспитывают не в университете, не после университета, а еще в школе.